Здравствуйте, дорогие друзья! Продолжим нашу эпопею, отвечая на ваши вопросы. Так, сегодня у нас будет уникальный вопрос. Вот Наташа, спасибо вам, Наташа, на добром слове за ваш отличный вопрос. Смотрите, у меня ребенок, ему 5 лет. Вот купала в прохладной воде, закаляла его, спал на улице. Вот, а потом начались запоры, зуд, кашель и бородавки. Вот это по-нашевски, это действительно молодец вы. Я восхищаюсь вами, вот так надо закаливать детей, в холодную воду их, давай на улицу холодную, пусть спят там, пусть привыкают к трудной солдатской жизни, мощным парнем будут. Вот это правильно, это по-нашевски. А что же вы кушаете? Она говорит, творог со сметаной, чай с молоком. Творог со сметаной, чай с молоком. Отлично. Дальше суп с мясом, морковь с сахаром. Отлично. Яблочный сок, молоко, сыр и сметана. Так, а перекус ягоды, сухари и тмин. Вот это по-нашенски. Отлично кормите. И это, я подумал, это Геракл бы так ноги протянул. Такой Геракл, знаете, мифический греческий герой есть, самый сильный человек в мире. Ну, не такой сильный, как кентавр, но, по крайней мере, тоже сильный парень. Геракл. Так вот, вы хотите, чтобы ваш ребенок был здоровым, и чтобы у него не было бородавок. Хорошо. Значит, смотрите, когда вы его окунаете в холодную воду, у него стресс начинается. Он думает, нафиг мне эта вода ваша дурацкая, вы что делаете? Он так говорит. На самом деле он покоряется, вы же его стресс делаете. Когда вы его ложите в холодную погоду на воздухе, то его тело должно обогреваться как-то. 36,6 должна быть температура. Если, не дай бог, она там чуть-чуть ниже, он должен будет сжигать свои гормоны для того, чтобы поддерживать гомеостаз, поддерживать температуру, поддерживать все процессы. То есть он будет сжигать собственную жизнь. Человек, который закаляется, купается в холодной воде, обливается, он сжигает свои гормоны, укорачивая себе жизнь. Это его проблема, нам какая разница. Он этого не знает, ему так сказали. Вы же не ивенк. Ну, ивенки пусть так и делают, им деваться некуда, откуда у них баня. А мы можем купаться в горячей воде, там ни углерода, все прочистить себе, кремний. Вот в Средней Азии, как в песок зарывают людей со всего мира, они приезжают туда, узбеки врачи, берут их в песок, зарывают, одна голова торчит. Вот тебе и все лечение. Кто говорит, давай вали отсюда, и здоров. И все лечение. Это великое лечение тепло. Обтираться 5 раз в день горячим полотенцем. Вот это закаливание. Далее. Творог со сметаной усваивается долго, это часов 5. Не дай бог вы к нему добавили чай и размыли желудочный сок. В этом случае все сгниет. И все, и он будет, газы, пузыри пойдут, микробы начнут размножаться. И бородавки. Это же куча микробов. Что такое бородавка? Бородавка – это выход микробов наружу. Бациллы, микробы, плесень, глисты, всякая дрянь. Вот, если вы чаем разбавили желудочный сок, ну и все, хана. Но пища не успела перевариться, а на 13 часов будет перевариваться так, с чаем и сахаром, не дай бог, добавили. А вы уже в обед ему даете, что там, суп, мясо, морковь с сахаром. Еще та пища не переварилась, у него полный желудок. Вы ему опять засунули туда мясо да морковь с сахаром, и у него уже в 2 раза больше желудок стал, он уже не выдерживает этого. А вы еще потом перекусом ему ягоды, сахар и тмин. И добиваем его, добиваем. Его желудок огромный стал, там все гниет, естественно, у него зуд начинается. Почему? Микробы-то размножаются там, как в болоте, ничего не переваривается. И так изо дня в день, изо дня в день. Изо дня в день мясо, сахар, морковь, сахар, мясо, сахар, творог, сметана, чай с молоком, чай с молоком, чай с молоком, яблочный сок, молоко, сыр, сметана, сметана, сыр, перекусы, ягоды, сахар, ягоды, сахар, творог, опять на следующий день, сметана, чай с молоком. И бедному ребенку хана. А как правильно? А очень просто. Сварите ему манную кашу. Манную кашу на воде с солью. И все, больше ничего не надо. Он уже сыт. Эта пища переваривается ровно через полчаса. Вот и все. Не надо его мучить. У него ничего не будет. Вы скажете, витамин нет. Ну дайте витамины, дайте ему морковный салат с яблочком. И все, вот тебе все витамины. Сырую тыкву натрите.
В сыром виде натрите пюре такое приятное, с яблоком. Это другое дело. Это по-нашенски. Сырая пища. Она переваривается за 15 минут. И вся иммунная система начнет работать как пулемет. Дайте ему фитонутриенты, дайте ему фитохимикаты. Что это такое? Это чеснок. Приучайте его чеснок есть, чтобы он был нормальным, полноценным парнем, а не мутантом, полусумасшедшим идиотом, которые нас окружают. Им запрещают есть чеснок, они мутированы, они уроды. Конечно, только моральный урод не ест чеснок. Идиот, сумасшедший и бездарь. Нормальный, интеллигентный, светский человек ест по 10 зубчиков чеснока. Если я только узнаю, что кто-то не ест чеснок, я с ним даже не общаюсь, я презираю этого человека и даже не здороваюсь с ним, до свидания. Потому что это мутант. Так, дальше. Дайте ему петрушку, укроп, все виды салатов, 20 видов салатов китайских, что как пулемет, в протертом виде. И ничего не мешайте. Если он поел, тогда дайте ему чуть-чуть отдохнуть. Он должен полежать. Допустим, он поел, он должен лечь и лежать, как крокодил. Потому что крокодил, когда поест и лежит, и живет. Знаете, сколько крокодил живет? Очень долго. В отличие от мыши, которая живет 4 года. Она суетлива, везде лезет, везде лезет мышь. А крокодил нет, не везде лезет. Только куда надо лезет, а потом дрыхнет. И он живет 70 лет. Видите, во сколько раз больше? Вот. После того, как он, ребеночек, поел, он должен поспать, отдохнуть, а не шляться по улицам, орать там, понимаете? Он должен поспать, он должен приучить, а потом пусть погуляет. То есть спокойствие. Если не будет давать сахара, он станет спокойным и уравновешенным. Не давайте ему жирное, жареное, а давайте ему легкую пищу. Горячая ванна, легкая протертая пища, больше овощей. Теперь, что такое молоко? Молоко – это жидкий фарш, это мясо. Ну, это жидкий фарш коровы, напитанный химией. Каждая корова ее колет, дают таблетки каждую неделю. Огромные таблетки дают, химические, метронидазол, вот такие здоровенные. Так что ее продукция вся является химическим препаратом, токсичным для нашей жизни. Чистую корову заведите сами, езжайте в деревню и будете молочко там пить. Да, у меня знакомый там живет, вся в тромбах. Я говорю, а как ты тут умудрилась тромбами покрыться? Она говорит, а я молоко со сметанкой, видите, у меня корова своя, там кушаю каждый день, вся в тромбах. Ну еще бы, там же жира сколько. Дорогая Наталья, вы поняли, что делать? Давайте ребеночку вашему гречневую кашку, водоросли, йода побольше. Йода нет, из-за этого у него вот это сыпь, понимаете, йод, это водоросли. Давайте водоросли. Водоросли, ореховую настоечку давайте, вот такой вот, орехи с мюзиком перекрутите в темное место, сейчас весна уже, и будете давать. Многое сказать не могу вам, изучите правила питания, раздельного питания по системе академика этого Павлова. Дорогие друзья, эта лекция была для вас, для ваших детей, для ваших умирающих родителей и бабушек, которых откармливают несуразной пищей, и пища не может перевариваться. Они начинают какать под себя по 20-30 раз в день, по 5 раз в день. Вы таскаете на себе их, вы убираете какашки за ними. Они медленно умирают. От чего? От обжорства. Они умирают только по одной причине. От обжорства. Нет у них никакого рака. У них пища не переваривается, и с этим образуется огромное количество опухолей. Гигантское. У 98% людей есть опухоли в щитовидной железе. Почему? А потому что мы все стали обжорами. Нам нужен монастырский пост, нам нужны молитвы, нелицемерные посты только во время, когда вам назначат. Круглый год должен быть пост. Круглый год. Круглый год питание должно быть антираковым. Антираковым. Не завтрак должен быть. Слово завтрак, какое-то заграничное дурацкое слово, ни о чем не говорит. А у нас должен быть прием антираковой пищи. Прием антираковой пищи в 9 часов. Прием антираковой пищи в 3 часа. Когда мотивация есть. Не кушать какую-то гадость, а только антираковые продукты. Какие продукты? А вот смотрите, мою программу, называется «Формула здоровья». Формула 1, формула 2, формула 3, формула 4, 51 формула. До новых встреч!